Ну вот у нас зимняя идиллия. Мы смотрим ролик в ютубе Дмитрия из Москвы. Мне очень нравятся их ролики. Вот, пьем кофеек. Крапивочки засыпаны вниз. Уже затухает камин. Просто хочу Саше показать, как копится рыбка в этом ящике. А вдруг он себе такой же сделает, и будем рыбу коптить. Я не понял, прямо на дрова кладется рыба? Да, нет, нет, нет. Рыба ложится на сетку. Смотри, Саша, поставь назад. А не видно, что-то все черное, и ни черта не видно. Сетка ли? Ничего, мне нравится, то и я все вижу. Верни назад, Саш. Я же возвращаюсь. Еще назад сдай. Ну ладно, все, пока пойдем разбираться. Ох, с этим контингентом. Вот бывают кошки, которые вылизывают. Вот, хозяев. А это собаки, которые вылизывают. Что это значит? Фуникулер какой-то идет. А, это они на фуникулере едут. Да? Ну, кто б подумал, а? Ну, вот такое вот бывает. Саня глаза закрыл. Ты от удовольствия или просто от того, что уши по глазам ездят? Герда. Звезда экрана, елки-палки. Надо же обязательно делать косметическую эту самую массаж, косметический массаж. То ли она подумала, что ты ее щенок. Она еще ребенком была у меня. Она должна навести красоту, Катя. Красоту надо сделать. Давно не умывался.